Россия. Мигрант из Таджикистана призвал к забастовке. Коронавирус. Вся территория Узбекистана вошла в красную зону. В Казахстане застряли тысячи жителей Таджикистана и Узбекистана. Меня зовут Саид, я являюсь сопредседателем. Группа трудовых мигрантов из Центральной Азии потребовала от руководства российской курьерской компании Delivery Club немедленно погасить задолженность по зарплате. Соответствующую видеозапись опубликовал пользователь Facebook Дилшот Таджидин Зада. Руководство компании не выплатило своим работникам зарплату за последние месяцы, вследствие чего курьеры, многие из которых мигранты из стран Центральной Азии, в том числе из Таджикистана, остались без средств к существованию. 2 недели будет, ничего не кушаю, я только хлеб и вода. Вот я с Красногорска приехал на велосипеде. Из-за того, чтобы у меня не было... Дошло даже до того, что некоторые вынуждены жить в лесах и парках, так как не могут оплачивать аренду жилья. После многочисленных попыток достучаться до руководства компании, один из работников трудовой мигранта из Таджикистана собрал всех курьеров во дворе и от имени профсоюза курьеров призвал к забастовке. До 6 июля 2020 года, если они не выполнят вот эти условия, если не будет выплачена заработная плата, если до 6 июля они не выплатят вашу зарплату, мы организуем забастовку, не бойтесь. Если вы будете молчать, они и дальше вот так будут на вас ездить. Обратился он к коллегам, которые его единодушно поддержали. Об этом сообщает новостной портал Ахбор. Поступок трудового мигранта вдохновил многих других мигрантов, чьи права грубо нарушаются работодателями, не несущими за нарушение никакой ответственности. мы обязательно объявим, где вот эта забастовка пройдет. Правозащитники отмечают, что этот и ему подобные прецеденты в очередной раз демонстрируют, в каком уязвимом положении находятся в России трудовые мигранты из Центральной Азии, чьи интересы не отстаивают правительства их стран. В таких условиях мигрантам приходится самоорганизовываться для того, чтобы добиться соблюдения своих прав самостоятельно. На канале «Профсоюз Курьеров» будет выложена вся информация дальнейших действий. Находиться в общественных местах без масок запрещается. В Узбекистане эпидемиологическая ситуация заметно ухудшилась. Количество заразившихся достигло исторического максимума, в связи с чем правительство страны объявило переход всей территории страны с 10 июля в так называемую красную зону. Об этом 8 июля сообщил пресс-секретарь Министерства внутренних дел Узбекистана Шохрух Гиясов в ходе брифинга в прямом эфире в Ташкенте. Ранее специальная комиссия разрешила жителям Ташкентской области, которые работают в Ташкенте, приезжать в столицу на работу. Теперь это будет запрещено, отметил Гиясов. По его словам, все регионы Узбекистана будут переведены в красную зону, что означает заметное ужесточение карантинных мер по всей стране, а не в отдельных регионах. Кроме того, после ужесточения карантина с 10 июля по 1 августа будет разрешено работать только продуктовым магазинам и аптекам. Все прежние послабления для общепита отменяются, пункты питания смогут работать только на доставку. В настоящее время соответствующие ведомства разрабатывают порядок по этому вопросу, добавил пресс-секретарь МВД Узбекистана. Ранее сообщалось, что с 10 июля до 1 августа в Узбекистане вводится усиление карантинных мер. Напомним, что 8 июля представитель штаба по борьбе с коронавирусом в Узбекистане Хабибулла Акилов заявил о катастрофической ситуации с коронавирусом в стране. Poyoniga yetdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ko'yka o'rinlarimiz to'lgan, barcha shifokorlar jalb etilgan. Biz yana bir yangi taklif kiritdik va maxsus komissiya uni to'g'ri tushunib, u qarorni ham qabul qildi. Biz hozir o'sha simptomsiz, alomatlarsiz chekayotgan bemorlarni barchasiga uyda davolanishga ruxsat berdik. Эксперты отмечают, что аналогичная ситуация наблюдается и в других странах Центральной Азии. Комиссии в связи с осложнением ситуации по коронавирусу. В Туркестанской области Казахстана на границе находятся около 3000 граждан Узбекистана и Таджикистана, передает Тенгри Ньюс.
Как сообщил заместитель акима региона Сакен Калкаманов, выходцы из Таджикистана и Узбекистана находятся рядом с пограничным пунктом Жибек-Жолы и не могут попасть домой, потому что Узбекистан закрыл границы. Граница Казахстана и Узбекистана. 5 дней люди на жаре в антисанитарии. Еду и воду покупают в магазинчике неподалеку за тройную цену. Туалеты тоже платные. О социальной дистанции и речи быть не может. Говорится в публикации в соцсетях, на которую ссылается Tengri News KZ. Между тем, 7 июля десятки граждан Таджикистана митинговали перед посольством Таджикистана в Москве. Собравшиеся требовали встречи с дипломатами, жалуясь на то, что не могут попасть на чартерные рейсы для возвращения домой. По словам собравшихся, в условиях пандемии они не могут зарабатывать для оплаты питания и жилья, поэтому пытались вернуться на родину, но не могут попасть даже на чартерные рейсы. لزوما برای کار است محض از این لحاظ آنها هرچی میخواهند زودتر به وطن برگردند. Как отмечают наблюдатели, пандемия внесла серьезные корректировки в жизнь трудовых мигрантов из Центральной Азии в России. Тысячи людей остались без работы и средств к существованию, как и без какой-либо поддержки со стороны правительств своих стран. По этой причине возвращение домой для них единственное решение проблемы. Однако из-за отсутствия авиасообщения между странами Центральной Азии и России тысячи мигрантов идут на отчаянные шаги, пробуя добраться домой попутками и межобластными автобусами. Трудовые мигранты возмущаются отсутствием помощи со стороны правительств своих стран, ведь многие государства обеспечивают содержание своих граждан, оставшихся за границей по причине карантинных мер.